Всем привет! Сегодня занимаюсь фордом, меняю стойку переднюю. Моя сохнута стойка, так что надо менять. Почему купил бушную? Потому что это стоит 35 долларов в сборе, а новая, самая дешевая, 30. -ку. И я думаю, что... А это 15 -го года. То есть... Я думаю, что эта бэушная отходит больше, чем самая дешевая китайская. При том, что самый а, оригинальный амортизатор стоит Так 200-220 долларов. Так что я думаю этот вариант будет лучше. Так чтобы поменять стойку. Короче, машина стоит на колесах. Откручиваем три болта. После этого поднимаем машину. Так, стойку поставить мне пока не удалось. Короче, начал ставить и стойка не заходит в стакан в кузов. Начал внимательно смотреть. Оказалось, привод немножко подклинил. Из-за этого, короче, из-за этого стойка не заходила. Короче, снял привод, снял трипоид, перебрал смазку. Вот такую использовал специально для трипоидов. Шурузовая смазка не используется для этих целей. Короче, перебрал привод. Там все нормально. Просто, наверное, когда от удара немножко подклинило в этом и была проблема. Сейчас вот. Так, нет, этот, короче, этот хомутик, короче, не подходит. Поставлю пока этот. советую приобрести себе вот такую штуковину. Очень удобно. Потому что часто идет на приводы. Хомутики такие. Ленточные. И да, руками можно их позажимать. Но смысл в том, что неудобно их потом откусывать. Оно все каленое. В этом загвоздка. Короче, вот так заправляем. Кому интересно. И начинаем закручивать. Все, вот, хомутик зажали, откинули. Немножко расслабили. Я обычно молоточком немножко постучу. Все, теперь откусили. Всё, сейчас где-то мой вот маленький молоточек. Вот так усики загнули и все. Вот так получается хомутик вообще жесткий классный. Сейчас еще этот найду по длине и поставлю.